Всем привет! Желающим посмотреть на эротические упражнения с УАЗика. Сейчас будем вырезать провод и снимать стекло, которое нам создает лишнюю нагрузку перед тем, как начать высверлять. Нашел я проводок, который проходит внутри и подходит. Не знаю, получится сейчас эти винты открутить или нет. Если нет, будем крутить болты, которые рамку находят. Шансы подкрутить несколько
Следующая по штуке. Обзорная экскурсия.